Пиндано. Давай прекратим уже. Что? Мне не нравятся больные девушки. Это раздражает. Хочешь, чтобы я снова это сказал? Ты зря тратишь время, влюбившись в меня, в прошлом, настоящем, в будущем. Мне никогда не понравится кто-то вроде тебя. Ты сможешь дойти одна? Я уже устал быть твоей сиделкой. Твои слова правда ранят. У меня и так уже сердце сломано. Пожалуйста, прекрати делать еще больнее. Ты что делаешь? Это подарок. Ты правда думаешь, что я буду носить что-то подобное? Что? Не покупай мне такой мусор. Довольно? Этот камень должен сломаться настолько, насколько ты нравишься человеку. Видишь? Вот кусок больше. Что ты делаешь? У меня нет никаких желаний, а твое желание слишком очевидно. Хватит тратить свое время. Эй, да ну ты с ума сошла? Сумасшедший тут только ты. Мы можем пойти помедленнее? Именно поэтому ты мне не нравишься. Да ну! Где ты была? Почему ты здесь? Я тебя везде искал, как сердце. Ты в порядке? Ты чего? Я переживаю за тебя. Индано. Ты персонаж комикса. Но меня на ней нет. Ага, поэтому ее и беру. А эту нет? Ты продолжаешь действовать мне на нервы. Кён! Вам двоим, видимо, весело. Ты пытаешься меня спровоцировать? Просто продолжай сохнуть по мне, как это было раньше. Прекращай играться уже в свои игры. Используя свое чертово больное сердце, ты начинаешь плакать и все время падаешь в обмороки. Не похоже, что ты умираешь. Между нами все кончено. Что? Хочу, чтобы ты перестал мне нравиться. Безответная любовь? Пытка не только для того, кто любит. Она причиняет боль тому, кто должен ее принять. Наша помолвка разорвана. Возьми свои слова обратно. Нам нужно поговорить. Эй, больно! Да что с тобой не так? Не думаю, что давно есть о чем с тобой говорить. А тебе-то что? С этого момента
Для меня существует только Дано. Таккён, ты мне никогда не нравился. Почему я продолжаю беспокоиться о тебе? Почему вы вместе? Это уже не важно. Конечно, это важно. Я же твой жених. Все, кто рядом со мной, в итоге оставляют меня. Как думаешь, что случится у нас с тобой? Я могу выйти замуж за него хоть завтра. То, что ты сказала, что можешь выйти за меня завтра. И это тоже. Я сказала не по своей воле. Я же тебе нравлюсь. Любить тебя лишь моя установка. Я помогу тебе. Тебе нравится Хару? Забудь. Не отвечай. Пусти, мне надо идти. Куда ты собралась в таком состоянии? Хару. У меня есть только ты. Ты единственная знаешь меня настоящего. Ты ведь улыбалась только передо мной. Я поздно понял, как это ценно. Тяжело тебе было из-за меня? Ты же ненавидишь больницы. Но давай продержимся еще чуток. Не думаю, что тебе когда-то придется снова приходить в больницу. Чувствую, что у меня осталось мало времени. Я твой жених. Даже в тени. И сейчас я признаю, что ты мне нравишься. Когда я смотрю на тебя, то вспоминаю свою маму. Использовать тебя ради этих фальшивых отношений было пыткой. Я правда хотел ненавидеть тебя. Но ты всегда была такой искренней. А теперь я сам безответно влюбился. Кён, это Хару. Вы сегодня играете в теннис, да? Я отчаянно хотел, чтобы все вернулось на свои места. Надеялся, что сцена станет реальностью. Но на сцене ты не настоящая. Я не хочу помогать тебе. Но Дано хотела бы увидеться именно с тобой.
Данной секрета благодарна тебе. А Данной цветка прощает тебя. Спасибо. Надеюсь, ты станешь настоящим собой. Так же, как и я нашла настоящую себя.